В сказочном веселом городке Жили небольшие человечки-коротышки Человечки в лодочках катались по реке А по вечерам читали книжки Утром только солнышко коснется их лица И любят коротышки просыпаться очень рано Каждый коротышка ростом меньше огурца А вот у них как у великана по лесам и по горам собирая маки и Добрый день, дорогие друзья! Дозвольте представиться наибольшей в свете Фантасел, Пустун и не Скажу вам по секрету, от меня сильный беды, аще для всех я на навколо... дух. Ну что, писнали? Не, nee. а вы? Ни. да я да вы что я же не знайка в личную персону то <плакова> <плакова> что мы навдали может это вы не может, вы не. Nee. Может, сверху что-то упало и ударило меня по голове. Значит, на солнце что-то свалилось и, и ударило. Брати, брати. Вместо короткозасыпных веселых народки жили небольшие человечки-кроматишки. Человечки в лодочках катались по реке, а по вечерам читали книжки. Вот только солнечное сияние

Рятуйтесь! Растуйте! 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 яй Растуйте! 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 Від сонця відримався. Шматок вібить я в млинець. Сонце більше нашої землі. Воно далеко від нас. Правильно, Степлячки, сонце далеко від нас. Дивуюся, як ми тобі повіримо. I think it's only three feet, three